Так, друзья, всем доброго дня. Сегодня я буду говорить про ремень-генератор, а именно почему он свистит, слетает там и так далее. Особенно частые вопросы, почему свистит ремень генератора на холодную, что в принципе с этим делать. Так, в самом начале я что хочу сказать. Сейчас, на данный промежуток времени, как ремень, так и сам генератор, а точнее вот этот вот его шкив, на котором сейчас стоит у нас обгонная муфта, очень сильно эволюционировали. Ремень у нас сейчас ручейковый, он состоит из нескольких борозд, из нескольких ручьев. А на генераторе стоит у нас обгонная муфта. Сейчас я рассказывать про это не буду, это тема для отдельных видео, для отдельных статей. Кстати, статьи у меня на сайте уже есть. Я оставлю ссылочки и про ручейковый ремень, и про обгонную муфту. Так что можете перейти и посмотреть. Там, в принципе, все про это есть. Но сегодня будем говорить, почему свистит и слетает ремень. В общем, я разбил на две части статью. Первая, почему слетает, рвется. В принципе, здесь всего есть 4 основных пункта. И никакого сверхъестественного секрета здесь нет. Первое, в общем, это заклинило сам генератор. Вот сейчас можете посмотреть небольшое полезное видео. Вот хочу вам показать генератор, у которого заклинило вал. Вот смотрите. Вал вообще не вращается. Такое тоже бывает. Генератор уже старый. У него заклинило подшипники. Скорее всего здесь и здесь. Но сейчас уже от времени, наверное, и сам якорь у него вот к этой обмотке прилип. В общем-то, вот такое у нас тоже бывает. Как становится понятно, вот этот вот вал у нас клинит, и ремень начинает у нас тереться об этот вал, и все, его очень быстро рвет, буквально там за считанные какие-то минуты либо секунды. А второе, течет масло или течет солярка. Бензин все-таки не так критичен, потому что бензин у нас сушит резину, и если будет попадать бензин на поверхность нашего ремня, то, в принципе, он какое-то время будет ходить. Но он, скорее всего, высохнет, а свистеть, скорее всего, не будет. Что происходит, как попадает вообще у нас масло или солярка? Здесь, видите, у нас нарисован масляный фильтр. Бывает, что его не закручивают, и отсюда у нас сочится масло. Оно попадает у нас на ремень. Ремень у нас начинает расти, разбухать. То есть, если он, его посмотреть, он имеет какую-то определенную у нас ширину, то если попадает на него масло, он становится на несколько миллиметров шире. Он становится на несколько миллиметров шире, и он уже у нас не попадает в свои эти пазы, в свои эти ручьи. То есть, здесь на шкивах он начинает выходить. Из-за этого он у нас слетает. В основном это зачастую происходит из-за масла. Бывает, что попадает еще АТФ жидкость, например, из какого-нибудь ГУРа. Тогда ремень вообще становится у нас очень скользкий. Если вы возьмете в руку, он такой, как жидкая резина будет, и он также будет слетать у нас со шкивов. Я думаю, это понятно. Пару слов про сами шкивы. Хочу сказать, что шкивы бывают у нас также изнашиваются, эта сама поверхность. И получается, что ремень также слетает. Но чтобы износился шкив, это нужно очень-очень много тысяч километров пройти. И вообще про шкивы я хочу поговорить чуть позже, когда будем разбираться, почему ремень свистит. Далее, слабое натяжение. Понятно, что ремень со временем у нас вытирается, он становится более длинный. И здесь ролик не нарисован, здесь стоит ролик, который мы можем регулировать, он этот ремень подтягивает. Здесь видно натяжение ремня. Ремень мы подтягиваем, он либо здесь подтягивается. Бывает, что сам генератор имеет какие-то определенные лапки, когда мы подтягиваем ремень. Или какие-то другие шкивы и так далее. То есть, слабое натяжение. Если у вас ремень совсем провис то он также может слететь со шкивов и просто,
вам нужно его заново будет надеть и натянуть. Ну и, соответственно, пришло время износ. То есть бывает, что ремень изнашивается до такой степени, что он трескается. Вот здесь у него появляются различные трещины, изнашиваются зубья вот эти вот, ручейки наши. Вот, или поликлиния, как их еще называют. И вам тоже банально нужно заменить ремень. Собственно, это вот все, скажем так, основные причины, по которым может у нас ремень слетать. Как видите, ничего, собственно, критичного нет. Но можно еще отметить, что вот эти вот натяжные наши ролики, они также могут стопориться, также их может клинить, потому что здесь у нас стоят подшипники. И это также способствует тому, что ремень слетит. Но он изначально у вас начнет свистеть, как ошпаренный. И будет понятно, что он трется обо что-то. И, скорее всего, он протрется и порвется. Но вам будет сразу понятно, что вот эти вот ролики вышли из строя. Так, а с этим понятно. Теперь переходим мы, почему же все-таки у нас ремень свистит. Теперь, почему у нас ремень свистит? Но прежде чем начнем мы про это разговаривать... Я хочу, вот забыл сказать в первой части, многие спрашивают, а что будет, если у нас порвется ремень генератора? Что вообще произойдет и какие последствия будут для двигателя? Ребят, да в принципе для двигателя никаких проблем-то и не будет. Ремень генератора что у нас в основном связывает? То есть сейчас он опоясывает у нас достаточно много различных агрегатов. Но вот смотрите, здесь у нас идет сам генератор, здесь вот идет это либо ГУР, либо насос кондиционера, бывает и ГУР, и насос кондиционера, там, ну, здесь вот где-нибудь там насос кондиционера, например, какой-нибудь, и все. Если у вас рвет этот ремень, то у вас перестает вырабатываться электричество, перестает работать ГУР, перестает работать кондиционер. Можно ли ехать? Ехать, в принципе, можно. Но вам нужно понимать, что основная нагрузка по выработке электроэнергии идет у нас уже не на генератор, а идет на аккумулятор. А в каком состоянии у вас аккумулятор, это неизвестно, скажем так. Аккумулятору нужно будет подавать электричество не только на поджигание, скажем так, топлива в систему зажигания, вот, но еще нужно будет прокачивать это топливо из бака в топливную рейку. Вот, это достаточно, такое относительно большое количество энергии. Также у вас там, если вы едете ночью, там фары будут светить и так далее, печка будет работать. И вам нужно понимать, что далеко вы не проедете. Рано или поздно аккумулятор у вас сядет, и машина вообще встанет в ноль, то есть он сядет. Поэтому ехать можно. Да, кстати, перестанет работать, например, ГУР. Вот, и руль у вас станет намного тяжелее. То есть насос не будет качать, для многих это будет непривычно. Вот, поэтому ехать можно, но ехать до первого СТО, на котором вам опять натянут этот ремень, и вы дальше поедете. В принципе, ехать можно, но недалеко до первого СТО. Итак, теперь, почему свистит? Первое, попала вода. Знаете, вот у многих этот ремень не закрыт. Да не у многих, практически у всех машин этот ремень у нас не закрыт. Он находится в открытом пространстве двигателя. И если у вас нет защиты картера, то получается, что вода попадает на ремень, либо там дождь прошел, сырая погода, и ремень даже на новой исправной машине может посвистывать там несколько секунд, там 30 секунд, минуты и все. Дальше он не свистит. Сухая погода не свистит. Это такая легкая причина, но отметить ее стоит. Вот, например, у меня сосед купил новый автомобиль, проехал по луже так, что у него там захлестнуло, вышел через какое-то время, завел, у него свист такой раздался. Причем это было один раз всего лишь, но он испугался. Типа, ой, новая машина, а ремень свистит, что же делать? Но вода высохла и ничего больше не свистело. Это стоит отметить. Далее, опять же таки, попадание жидкостей. Как я говорил, вот отсюда с масляного фильтра попадает у нас масло, сверху может АТФ жидкость попадать там и так далее. Зачастую ремень может у нас не свистеть, но когда он растет, как я вот в первом слайде рассказывал, вот, он выходит вот из вот этих вот канавок, из этих вот ручьев, скажем так. И так как он расширяется, он начинает тереться, может тереться вот об эту
об этот шкив, вот об этот шкив может тереться, да он даже может тереться вот у нас вот сам вот блок двигателя. Из-за этого будет раздаваться свист. Я думаю, это тоже надо понимать. Перекосы и клин натяжителей. Вот про натяжители я, конечно, говорил в первом слайде, но сейчас хочу остановиться на этом поподробнее. Это у нас идут обычные подшипники. Обычно они защищены у нас, такие как прокладочки, они не дают этой влаги и пыли пройти внутрь этого подшипника. Но подшипники эти не вечные, через до 20 тысяч они начинают подклинивать. Вот, то есть он вроде то крутится, то не крутится. Из-за этого ремень у нас может ходить туда или сюда. То есть он начинает у нас перекашиваться. И из-за клина этого натяжителя ремень начинает ходить не параллельно вот на этих шкивах. То есть там, на различных вот на этих шкивах он начинает ходить у нас не параллельно. Поэтому что нам нужно делать? Проверять эти шкивы, смотреть, крутятся они, не крутятся. Если они не крутятся, их нужно срочно менять. Дальше, ребят, клин обгонной муфты. Вот я думаю, многие не знают, что такое вообще обгонная муфта, а современные генераторы, они у нас комплектуются именно вот этими обгонными муфтами. Крепится она вот сюда, вот на якорь самого генератора. Что такое обгонная муфта? В общем-то, как вам объяснить? Коленчатый вал двигателя, он у нас работает не всегда равномерно. То есть у него есть цикл сжатия, у него есть цикл сгорания, отвода топлива, то есть отвода отработанных газов там, и так далее. Вот. Когда идет цикл сжатия, потом идет воспламенение. В общем, когда воспламенение, здесь идет, скажем так, большая часть, вспышка энергии, вспышка энергии. Потом она идет вниз, там отвод газов идет, сжатие, и то есть вот это вот все вниз идет. То есть он работает не линейно у нас, а вот такими вот всплесками работает. Вот. Хотя это микросплески, но они очень сильно действуют вот на этот наш ремень. Получается, у нас вот этот вал, он то разгоняется, то останавливается вот от нашего вот этого коленчатого вала. И чтобы, и ремень у нас дергается, то есть он вот эти нагрузки получает на свое полотно, и он вот так вот его дергает вверх-вниз. Чтобы этого не происходило, чтобы ремень шел у нас ровно, вот так вот четко, да, ставит вот эту обгонную муфту. Что это такое? Если грубо утрировать, вот как на велосипеде вы крутите педали, допустим, педалями, а сзади у вас стоит такая же, как ее там втулка называют, обгонная муфта тоже стоит на колесе. То есть, когда вы педали крутите и потом отпускаете, педали не крутите, то есть у вас вот эта цепная передача стоит, а колесо вращается. Также и вот здесь на генераторе, когда коленчатый вал его раскручивает, он раскручивается очень сильно, а потом, когда вот этот идет вот спад вот здесь вот, то вал у нас не встает, то есть он не испытывает вот эти вот нагрузки, которые вверх и вниз идут. Ребят, надеюсь, объяснил, почитайте лучше статью, у меня в статье это все подробно описано. То есть это вот такие называются ударные нагрузки, и вот эта обгонная муфта, она позволяет нивелировать эти нагрузки и позволяет ремню работать намного дольше. Вот, поэтому они ходят по 100, по 120 тысяч, потому что нету этих нагрузок. Если накрывается у нас обгонная муфта, как можно понять? Вы смотрите на этот ремень, его прям колбасит. То есть он не ровно ходит полотно, а его прям колбасит вверх-вниз. Значит, говорит о том, что вот эта обгонная муфта накрылась. Из-за этого он также у нас может свистеть. Так, думаю, это понятно. Дальше. Шкивы. Вот со шкивами мне хочется поподробнее про шкивы рассказать. Во-первых, самый большой шкив у нас идет, конечно, у коленчатого вала. Он основной. Самый маленький шкив идет у нас у генератора. Но это логично. Почему он самый маленький идет? Чтобы он быстрее раскручивался. То есть, очень быстро. То есть, этот вал у нас идет, например, одно вращение делает, а этот вал будет делать 2 или 3 вращения за одно вращение этого вала. Эти шкивы не столь важны для нас. Абсолютно не важны. Если только нужно, чтобы с какой-то частотой не вращались. Так вот, этот шкив у нас может загрязняться. Вот в эти
канавки шкива может набиваться грязь, может набиваться камушки различные, вот сюда попадать. От этого также происходит износ и свист ремня. Сюда зачастую, вот на некоторых машинах, особенно на Маздах это было, набивалась грязь. Набивается грязь, и она там утрамбовывается вот этим вот ремнем. И ремень как бы поднимается у нас наверх на этой грязи. Ну, то есть, вот так вот идут зубья этого шкива. Вот сюда вот у нас набивается грязь, а ремень у нас вот так вот идет сверху. Он уже не может входить до конца в зацепление с этим зубом. Он поднимается у нас наверх, и, соответственно, он начинает из-за этого свистеть. Вам нужно снять, взять щетку, вот это место вычистить, выбить отсюда всякие различные камушки, убрать их отсюда. И ничего свистеть у вас не будет. Все будет прекрасно. Ну, идет износ шкивов. Особенно идет износ шкива генератора. Вот, про это также есть отдельное видео, смотрим. Пару слов про обгонную муфту и про шкив генератора. Вот смотрите, здесь у нас, конечно, идет обгонная муфта. В идеале она у нас выглядит вот так вот, но сейчас не про нее. В общем, что происходит со шкивом генератора, когда он изнашивается? Вот зубья должны идти у нас именно вот такие вот треугольные. Но бывает, что со временем зуб у нас вот так вот изнашивается. Вот здесь вот, то есть изнашиваются вот эти вот части у него, и зуб становится тонкий. Вот, на многих автомобилях, конечно, эти шкивы делаются там из прочных сталей, там чуть ли не из чугуна, но на некоторых делали из алюминия, и получается, что вот в этих вот как раз-таки местах ремень начинает проскальзывать, то есть коленвал двигателя крутит и начинает проскальзывать вот в этих местах. Протачиваются вот эти вот у нас бороздки, и нам ничего не остается делать, как менять вот этот сам шкив генератора. Меняем, и все у нас перестает свистеть, там, скрипеть на холодную, на горячую, на любую. Так, я думаю, со шкивами теперь все понятно. Давайте перейдем к загрязнениям. Бывает загрязнение самого ремня. Ремень также у нас может покрываться вот здесь вот различным налетом. Сейчас продаются там полно всяких средств для чистки как ремня, так и шкивов. Просто распыляете, и ремень перестает у вас свистеть. То есть у него вот это вот металлическое, да, вот эти вот отложения, они убираются. Там резиновые отложения. И все, он как бы прилегает лучше и не свистит. Дальше, натяжение. От времени ремень, как я говорил, у нас вытягивается, и его нужно подтягивать. Ну, вот здесь вот опять-таки нет у нас нарисованной вот этой вот натяжной муфты. Она откручивается, идет вверх, либо, как я говорил, сам генератор имеет вот такие вот здесь вот лапки, вы откручиваете, натягиваете сам генератор, соответственно, вот этот вот шкив натягивает. Самое главное, слишком сильно его не перетянуть. В общем, в самом длинном месте, но здесь у нас вот тут вот самое длинное место, должно быть 8-10 миллиметров свободный ход. То есть вот так вот его подергали, он должен в принципе ходить 8-10 миллиметров. Но если от натяжения ремень уже начинает свистеть, это говорит, что ему приходит трындец, и его скоро нужно будет менять. Но, собственно, последний пункт — это сам ремень, износ и подделка. Вот, что касается самих ремней. Бывало у меня такие случаи, что... как вам сказать, ставили новый ремень, и новый ремень свистел гораздо хуже, чем подизношенный старый. Почему такое происходило? В общем-то, ремень был сделан не пойми из какой резины, там чуть ли не какие-то полимеры были. И он был очень-очень грубый, то есть сталь он такой прям грубый на ощупь. То есть вам желательно брать ремни, ну, поближе к оригиналу. Понятно, что стоят они дороже, но лучше купить там у дилеров эти ремни. Они будут ходить дольше и будут не свистеть. Вот. Ну, насчет износа что и говорить. Если смотрите сами на ремень сверху, у него пошли уже вот здесь вот трещины. Зубья вот эти вот у нас поломались здесь. Ну, то есть видно, да, как эти зубья покрошились. То нужно просто менять этот ремень. Вот, я думаю, это понятно. Вот, собственно, ребят, и все. Давайте отвечу как бы в заключение, почему может ремень у нас свистеть на холодную. Но в основном причины
Свисты на холодную — это либо износ самого ремня, ну давайте вот так вот, здесь вот износ самого ремня, это либо загрязнение, либо шкивы. Вот. Ну, клин обгонной муфты, он будет всегда свистеть, перекос натяжителей также будет всегда свистеть, ну и попадание, наверное, жидкостей. То есть вам нужно его почистить, ну и натяжение, то есть он от износа уже провис. Вам нужно его почистить, натянуть, убрать загрязнение ремня и шкивов, вот здесь вот это ремня и шкивов, посмотреть на попадание жидкости и посмотреть на попадание воды. То есть если все вы это убираете, то скорее всего на холодный он у вас свистеть не будет. Вот такая вот длинная статья, длинное видео получилось, ребят, но осветил две проблемы: слетает и свистит ремень. Думаю, было вам полезно. На этом все, ребят. Всем пока. Подписывайтесь на наш канал. Будет еще много интересных видео.